Мы в тройке лучших госорганов страны по количеству зарегистрированных торгов Прозора. Выше нас только Киевская миска Державная Администрация и Минтранс. И мы в двойке лучших по количеству завершенных торгов. То, что говорил Макс, 50% это показатель в среднем по области, показатель по Днепропетровской облгосадминистрации, а завершенных торгов 80%. Хотелось бы, конечно, 100%. Если в конце 2015 года на Днепропетровскую область приходилось 15% всех зарегистрированных в Прозоро торгов, то в мае этого года этот, этот показатель уже 18%. Важный аспект – это конкуренция на торгах. У нас в среднем на торги приходит 3,2 участника. Это наивысший, наверное, показатель по стране. Мы хотим сделать больше, потому что все равно есть порядка 12% торгов, где приходит один участник. Значит, нужно еще активнее работать с бизнесом. На сегодня область, благодаря прозору, сэкономила 67 миллионов гривен. Много или это мало, я вам скажу на одном примере. Бюджет города Арджоникидзе, одного из э, населенных пунктов Днепропетровской области, как раз составляет 67 миллионов гривен. Вот считайте, что за полгода мы сэкономили для области бюджет отдельно взятого населенного пункта. Внедрять мы начали благодаря политической воле председателя облгосадминистрации Валентина Резниченко 21 августа 2015 года. А этому предшествовало два месяца напряженной работы вместе с волонтерами. Мы создали текстовые и видеогайды, э, э, разъясняющие, как с Прозора работать. И мы начали проводить семинары. Мы за первые шесть недель обучили тысячу чиновников, как организовывать торги в Прозора. В Департаменте экономики мы создали отдельный отдел по Прозора, который мониторит все торги. Если мы видим, что э, утром созданы торги, и э, они созданы неправильно, к обеду... Э, есть звонок с разъяснениями, и торги создаются уже правильно. Кроме того, мы начали проводить семинары для предпринимателей. Если первый семинар у нас был в зале на 300 мест, последние семинары мы не помещаемся в зал на 1000 мест. Мы благодарны всем министерствам, которые присылают своих представителей. И на самом деле наша логика, помимо экономии, государственных средств и прозрачности госзакупок, была в следующем. Есть такое понятие, как бюджетная децентрализация. Она с 1 января 2015 года наступила. Мы ее в регионе на себе очень сильно чувствуем. Так вот, когда наши предприниматели научились участвовать в прозорах, в торгах а, с государством на примере Днепропетровской облгосадминистрации области, мы дождались того славного момента, когда вся страна начала переходить на прозора и увидели ту картину, которую ожидали увидеть, когда компании с регистрацией в Днепропетровской области начали выигрывать торги по всей стране. А для нас это дополнительные налоги в местные бюджеты и для нас это дополнительное развитие региона, помимо того, что мы делаем экономию для всей страны. У нас есть персональная ответственность начальников департаментов, которым предпорядкованы коммунальные заклады за проведение торгов Прозора. Один раз в месяц у нас проходят коллегии, на которые принимаются кадровые решения, если какие-то чиновники занимаются, ну скажем так, махляжом, они просто увольняются со своих рабочих мест. Вся информация о планах по госзакупкам, так называемые речные планы закупивали, у нас выложена на отдельном сайте в открытом доступе. Мы помимо внедрения в облгосадминистрации активно пропагандировали систему Прозора по всей области. И если вы возьмете рейтинг госорганов страны, то в, в тут 15 наиболее успешных госорганов 6 из Днепропетровской области. Сейчас уже мы более 13 тысяч закупок провели. 4000 закупок область объявляет в месяц, из которых 1000 это Днепропетровская облгосадминистрация. Хотел бы сказать всем, что не бойтесь не драть прозора: все, что нужно, это не ждать, пока придут соответствующие законы. Нужна просто политическая воля отдельно взятого руководителя и его каждодневное внимание к этой системе. Система крайне удобна, мы благодарим. Макса Нефедова и его команду. Большое вам спасибо за то, что вы сделали. Действительно удобная система, которая развивается. И ждем то, что когда в системе можно будет проводить торги по капитальному строительству, там, где основная доля, мы понимаем логику, как ее делать. Мы ждем, когда доделают систему, она будет избавлена от багов на этот счет. И мы готовы там, первыми в стране на эту систему по капитальному строительству перейти. Большое спасибо. спасибо. Від запровадження ваше ориентованное бачення экономии. Скільки коштів вам удалось... Значит, по области мы объявили торгов на 867 миллионов, а сэкономили на порядка 67. По облгосадминистрации из этих 67, 23 или 24 миллиона это сэкономлено администрации как наиболее активным госорганом. Для нас это бюджет одного города в Днепропетровской области, это очень много. То есть мы ожидаем, что в течение ближайших двух-трех месяцев мы перевалим за психологическую отметку в 1 миллиард.